Bonjour à toutes et à tous. Nous sommes ravis d'accueillir aujourd'hui pour la 5e, 6e ou 7e fois, je ne sais plus trop, dans le cadre des Journées du livre russe, l'écrivain Zakhar Prilepine, qui, comme on l'a dit, je ne vais pas m'étendre trop dessus, vient présenter donc l'un de ses derniers ouvrages. Ce n'est pas le dernier, parce que depuis il en a écrit deux, c'est un écrivain très prolifique. Donc cet ouvrage-là, qui s'appelle Vzvod en russe, donc, la traduction littéraire ce serait Le Peloton, qui est apparu en 2017, et la traduction française qui est parue aux éditions des Sirtes au mois de novembre dernier. Je ne parle pas quelque chose. 17. Ну, вот, как уже сказали, мы здесь на днях русской книги уже то ли в пятый, то ли в шестой, то ли в седьмой раз принимаем Захара Прилепина, и в этом году он приехал с книгой, которая издана во Франции издательством Сирт. Эта книга по-русски называется «Взвод», по-французски перевели офицеры и поэты русской литературы. И книга эта в России была издана в 2017 году, здесь ее перевели в ноябре прошлого года. Это не последняя книга Захара Прилепина, он с тех пор написал еще две. Ma première question que je vais demander, c'est est-ce que quelqu'un parmi vous, est-ce que des personnes parmi vous ont déjà lu le livre, celui-ci, soit dans la traduction française, soit dans la traduction russe? Первый вопрос, читал ли уже кто-нибудь эту книгу по-русски либо по-французски? Donc pour tous les autres, c'est terra incognita. То есть вот кроме тех, кто поднял руку, для всех остальных это terra incognita получается. Bien, je ne crois pas qu'il soit nécessaire, on l'a déjà fait tout à l'heure brièvement, de présenter Zakhar Prilepine, qui s'est imposé depuis l'apparition de son premier roman en Russie, Patologie, ou Pathologie en français. Прилепина, вы уже знаете, что начиная с публикации своего романа «Патологии» в России он стал одним из главных фигур русской современной литературы. Depuis, ces livres se sont succédés, comme Zakhar est un écrivain très prolifique, comme j'ai déjà noté, à peu près au rythme d'un livre par an, ce qui rend le travail des éditeurs français et des traducteurs très difficile parce qu'on a du mal à le suivre. И с тех пор издано уже много книг. Захар это очень плодовитый писатель, он пишет примерно книгу в год, что очень сильно осложняет работу издателей и переводчиков, потому что как-то нужно за ним угнаться. Et grâce à, entre autres, aux éditions des Sirtes, une poignée d'éditeurs du monde des éditions des Sirtes, la plupart de ces ouvrages sont disponibles en français. Je citerai ces 5 romans qui sont quand même ces ouvrages les plus connus. Alors, Pathologie, que j'ai déjà mentionné, Sankhya, Le Péché, Le Singe Noir et L'archipel des Solovki et Apitié en russe. Voilà, et plus des recueils de nouvelles et des biographies, dont celui-ci, dont on va parler tout à l'heure. Ну, вот у нас получается примерно заполнаться благодаря группе издательств и в том числе вот издательству Сирт. И назовем 5 книг, это, скажем, главных в его карьере, кроме «Патологии», о которых я уже сказала. Это «Санька», это «Грех», это «Обитель» и... Обитель, спасибо. Le Singe Noir. И, конечно, Донбасс, последняя книга и сборники рассказов. Zakhar Prilepine est un écrivain atypique à plusieurs titres. Il est atypique par son parcours personnel. C'est un ancien journaliste, ce qui fait de nous anciens collègues. Et il a aussi s'est engagé dans les forces spéciales du ministère de l'Intérieur russe, et avec lesquelles il a participé aux 2 campagnes de Tchétchénie. Il lui a aussi un livre de matériaux de base pour son fameux roman Pathologie. И нужно сказать, что Захар Прилепин это нетипичный писатель, так скажем, во многих его гранях. Прежде всего, это его персональная история. Он был журналистом, то есть мы с ним прежде были коллегами, получается. Он участвовал в войсках
спецназа в обеих чеченских компаниях, которые послужили ему материалом для книги «Каталогии». Et il est atypique également par ses prises de position politique, qui le rendent particulièrement inclassable. И он также достаточно, его особенность — это также и его политические взгляды, которые всегда были достаточно особенными. Et atypique, il est également par son style littéraire qui mélange je dirais, une espèce de fausse désinvolture et en même temps une rigueur linguistique particulièrement forte et qui rend le travail du traducteur particulièrement intéressant. И он также нетипичен и в своих произведениях, в стиле, которых сочетает, если можно так сказать, ложную легкость, непринужденность, но и в то же время очень, так скажем, очень строгий, очень продуманный язык, что и делает работу переводчика интересной. L'ouvrage présenté aujourd'hui, donc Officier et poète russe ou Vзвод, représente l'une des facettes du talent de Zakhar Pilepin, puisqu'il a déjà fait des incursions dans le domaine de la biographie. Et ce livre se présente sous la forme d'un essai littéraire en 10 chapitres, 11 dans la version russe, chacun étant consacré à un écrivain, un philosophe ou un poète, appartenant à ce qu'on appelle généralement l'âge d'or de la littérature russe, c'est-à-dire la période qui s'étend grosso modo de la fin du XVIIIe au milieu du XIXe siècle. И вот эта его новая книга «Взвод» — это произведение, которое показывает нам еще одну грань его таланта, поскольку он уже, так скажем, он уже пробовал себя в жанре биографии. И вот эта книга состоит из эссе, в ней 8 глав, и главы посвящены, так скажем, поэтам, писателям, фигурам того периода, который в России называют «Золотым веком», и который, так скажем, длится с конца XVIII века до где-то середины XIX. Certains des hommes de lettres qui sont présentés dans ce livre sont très connus en Russie et à l'étranger. Je pense notamment à Державин et à Pushkin. Некоторые литераторы, представленные в этой книге, известны и у себя, и за границей, в частности, как Державин и Пушкин. D'autres sont beaucoup moins connus, voire quasiment inconnus, et même si certains d'entre eux, comme Bestujev-Marlinsky, étaient très connus en France de leur vivant, sont aujourd'hui tombés en oubli, il faut dire. Остальные же менее известные или вовсе неизвестные, и даже если некоторые фигуры, такие как Бестужев-Маринский, были известны во Франции, сейчас о них уже позабыли. Alors nous avons, par ordre, j'ai envie de dire, par ordre d'apparition à l'écran, comme disait Zakhar lors de sa dernière présentation, les personnages présentés dans ce livre ont eu des vies tellement mouvementées qu'ils auraient pu faire l'adaptation cinématographique. И вот мне хочется начать, так скажем, наш разговор в порядке появления героев на экране, как сказал Захар Пилипин в одном из предыдущих бесед, поскольку действительно у героев этих эссе настолько насыщенная жизнь, что из нее с легкостью получился бы фильм. Donc nous avons Gavrila Державин, qui est considéré comme le plus grand d'entre les poètes russes avant l'apparition de Pushkin, qui a été conseiller personnel de Catherine II, puis ministre de la Justice sous Alexandre Ier. Итак, начинаем мы с Гаврилы Державина, который считается самым известным поэтом предпушкинской эпохи, который был советником у Екатерины II и позже был министром правосудия при Александре I. Alexandre Chichkov, amiral, poète, dramaturge, auteur de livres pédagogiques pour enfants, théoricien des langues russes, ministre de l'instruction publique et historiographe de la marine. Chichkov. И дальше это адмирал Шишков, который был писателем, драматургом, автором педагогических книг для детей, который был и министром образования, и также министром флота. Denis Gavrilov, qui est très connu des spécialistes des guerres napoléoniennes, puisqu'il a écrit un ouvrage qui s'appelle La guerre des partisans, qui est édité en France, déjà édité et réédité.
mais qui était également l'auteur d'une vaste œuvre poétique dont Пушкин soulignait un jour le caractère inimitable. Дальше Денис Давыдов – это фигура, которая известна всем, кто интересуется наполеоновской эпохой, поскольку он написал книгу о партизанской войне, которая с тех пор издавалась и переиздавалась, но который также автор множества поэм, стихов, о которых Пушкин когда-то сказал, что они неподражаемы. Konstantin Batouchok, je vais essayer d'aller un petit peu plus vite parce qu'avec la traduction. Donc Konstantin Batouchok, Piotr Wjazemski et surtout Piotr Tcharev, qui était philosophe, défenseur du catholicisme, et dont les prises de position radicales lui ont valu d'être déclaré fou par les autorités tsaristes, et qui marquèrent le début de la fameuse querelle entre occidentalistes et slavophiles, querelle qui n'est toujours pas éteinte aujourd'hui. Итак, Александр Батюшков, Петр Вяземский, но также Петр Чаадаев, который был философом, защитником католицизма, которого за его достаточно радикальные позиции царской власти объявляли сумасшедшим, из которого началась оппозиция в России между западниками и славянофилами. Et enfin Alexandre Gustulef-Marlinski, qui était tellement connu à l'époque que le journal des débats littéraires et politiques en France, j'ai retrouvé une notice nécrologique qui disait de lui qu'il avait été pour la prose russe ce que Pouchkine avait été pour la poésie. Et dont Alexandre Dumas s'inspira pour la rédaction d'un de ses romans caucasiens, Sultaneta. И, наконец, Бестужев-Валенский, который был так известен когда-то во Франции, что в журнале политических дебатов я нашел его некролог, и в некрологе пишут, что он был для русской прозы тем же, что Пушкин был для русской поэзии. Et dont Alexandre Dumas s'inspira. И он также вдохновил Александра Дюма на его кавказские романы. Donc, outre qu'ils se connaissaient tous et que leurs destins se sont croisés, tous ces personnages ont une chose en commun, on parlera certainement tout à l'heure, ils ont tous à un moment donné ou à un autre de leur vie endossé l'uniforme, pris les armes pour défendre la cause de la Russie et participer aux guerres et aux campagnes que la Russie a menées tout le long à partir de la fin du XVIIIe jusqu'au milieu du XIXe siècle. И помимо того, что практически все эти люди друг друга знали и когда-то в жизни пересекались, у них есть еще одна общая черта. Все они в какой-то момент своей жизни надели мундир, взяли оружие и отправились защищать русские интересы, отправились воевать за Россию в тех многочисленных войнах, которые Россия вела с конца 18 до начала 19 века. Juste une dernière petite remarque avant de passer la parole à Zahar. Pour ceux d'entre vous qui seraient un peu hésitants ou un peu rebutés par la taille de cet ouvrage, que ce soit en russe ou en français, je voudrais dire que le talent de Zahar Poulinkine est tel qu'il fait de ces personnages de véritables personnages de roman. Et donc on a vraiment l'impression, est encore renforcée par le fait que tous ces personnages se connaissaient, donc les personnages réapparaissent d'un chapitre à l'autre. Et on a vraiment l'impression de lire un roman en lisant ce livre. И последняя маленькая ремарка, как передать слово Захару. Если вас отпугивает размер этой книги, то учтите, что талант Захара превратил всех этих, так скажем, тех, о ком пишется в эссе, в подлинных героев романа, и учитывая, что они к тому же многие пересекаются, путешествуют из одной главы в другую, у вас действительно такое впечатление, будто бы вы читаете роман. Donc la première question qu'on a envie de poser à Zahar, simple, c'est quel est l'objet de ce livre et quel est le fil conducteur du livre? Qu'est-ce qui lie tous ces personnages? И вот первый вопрос, который бы хотелось задать Захару, это какова цель этой книги и также какова та красная нить, которая соединяет всех персонажей. Все-таки сначала я поблагодарю принимающую сторону за то, что действительно сюда приезжаю пятый или седьмой раз. D'abord, je voudrais quand même remercier les autres pour le fait que je viens ici déjà pour la 100e ou la 7e fois. Потому что могут быть разнообразные сложности. Допустим, вот в данном случае я представляю книгу, где более половины персонажей, собственно, воевали с Францией и против Франции, и тем не менее она представляется во Франции, что мне, конечно,
приятным и удивительным. Parce que on peut s'imaginer différentes complications. Par exemple, le fait que le livre que je vous présente aujourd'hui parle des personnages dont la moitié avaient participé aux guerres contre la France, et quand même ce livre est présenté en France, que je trouve tout à fait étonnant et très agréable. И я догадываюсь и даже знаю, что много моих французских товарищей, я во Франции был 100 раз с 2005 года, они не вполне разделяют мои взгляды, или совсем не разделяют мои взгляды. И у меня были переводчики, которые мне признавались, что когда они переводили мои книги, им хотелось выкинуть мои книги в окно, но они заканчивали свою работу. Et je devine, je sais même que donc plusieurs de mes amis français, il faut savoir que je viens ici depuis 2005, ne partagent pas tout à fait mes opinions ou ne les partagent pas du tout. Et certains de mes traducteurs m'avaient dit qu'au moment de traduction de mon livre, ils avaient envie de jeter mes livres par la fenêtre, ce qu'ils n'ont pas fait en terminant quand même leur travail. И тем не менее, все, с кем я общался во Франции, я со всеми продолжаю общаться, и все мои французские товарищи, и переводчики, и издатели, все продолжают со мной здороваться, чего я не скажу о русской делегации, часть из которой находит меня за километр. Mais tout de même, je parle toujours à tous ceux à qui j'avais parlé avant. Tous mes éditeurs et mes traducteurs français continuent à m'adresser la parole, continuent à me dire bonjour, ce qui ne peut pas être dit sur certains représentants de la délégation russe qui essaient de me contourner. Я вижу здесь, конечно же, определенное отражение той самой сентенции Вольтера, о том, что я не разделяю ваши взгляды, но зато имеется за ваши право излагать. И, то есть Франция действительно является в данном случае необычайно открытой и демократичной. Je vois dans cela le reflet de ce qu'a dit un jour Voltaire. Donc je ne partage pas vos opinions, mais je suis prêt à mourir pour que vous puissiez les exprimer. Je ne suis pas très sûre de la citation exacte. Et donc je vois en cela une ouverture, une démocratie qui est française. В этих биографиях мне, конечно же, с точки зрения событийной привлекала их необычайная и для наших времен очень серьезная насыщенность, но, грубо говоря, сегодня писатели такой жизнью не живут. Все в их жизни было перенасыщено разнообразными событиями. En ce qui concerne ces biographies, donc ce qui m'a intéressé du point de vue événementiel, si on peut le dire, c'est le fait, c'est leur intensité. Aujourd'hui, les écrivains ne mènent plus de vie comme cela. Avant, toute leur vie était vraiment super intense. Ну вот да, говорили, Державин, действительно, он был не просто чиновник, он был губернатором 2 губерний в России, а в политике он занимал место, быть может, меньше, чем Дмитрий Медведев, но больше, чем Владислав Сурков. Вы обратите себе, это русский классик, и он влиял на всю русскую поэзию и русскую последующую литературу. On a effectivement parlé de Державин et il faut remarquer que ce n'est pas tout simplement un fonctionnaire. Donc il gouvernait 2 régions et dans la politique, il occupait la place peut-être un peu moins importante que celle de Dmitri Medvedev, mais plus importante que celle de Vladislav Surkov. Et vous pouvez imaginer, c'était quand même un poète russe qui a influencé toute la vie littéraire. И во всех сферах, в которых они работали, и в политической, и в военной, и в литературной, они достигали необычайных высот. Это люди, подобные Леонардо да Винчи, люди, наделенные аномальными талантами. Et dans toutes les sphères dans lesquelles ils œuvraient, que ce soit la sphère politique ou poétique ou militaire, ils atteignaient des hauteurs inimaginables. C'était des gens comme De Vinci, c'était des personnes douées, donc tout à fait anormalement. Когда умирал Шишков, Александр адмирал флота, участник многих сражений и при этом зачинатель детской литературы в России. Вот что невозможно даже совместить в одной главе. Флотоводец и зачинатель детской литературы. И человек, который написал
все обращения к русской армии, которые читались во всех храмах России, когда было нашествие Наполеона, просто тоже называется нашествие Наполеона, надеюсь, вот, когда было нашествие Наполеона, то есть человек, чей голос слышала вся Россия. И потом, когда он умирал, много позже, к нему, узнав об этом, тут же приехал государь, он знал, что адмирал Шишков уже умер, он спешил к его ложу, где он лежал мертвый, и адмирал Шишков за 10 минут до прихода государя ожил. Вот, у него, видимо, был какой-то летаргический сон или обморок, и государь прибежал к мертвому Шишкову, а он сидит на кровати и чешет ногу. Это характерная история всей этой эпохи. Et au moment de la mort de l'amiral Shishkov, donc l'amiral Shishkov qui était le chef de la flotte russe et qui était en même temps l'initiateur, on peut dire, donc le fondateur de la littérature pour enfants en Russie, ce qui est donc assez, on le voit assez difficilement se combiner. Donc cette personne qui était aussi l'auteur des discours, donc des adresses à l'armée russe qui étaient donc lues dans toutes les églises russes au moment de l'invasion napoléonienne, que vous, j'espère, appelez également l'invasion en Russie. C'était quelqu'un d'énorme, et quand il mourait, le tsar était venu le voir et il savait déjà, le tsar, qu'il était mort, il voulait juste donc voir le défunt, mais 10 minutes avant l'arrivée du tsar, le défunt se réveilla. Apparemment, il s'agissait d'une sorte de coma léthargique dont il fut tiré, et au moment où Alexandre est venu, le défunt était assis sur le lit en train de se gratter la jambe. Мне кажется, возможный интерес во Франции к этой работе заключается в том, что здесь в Франции французские солдаты, французская политика, император, они все увидены глазами русских офицеров и великих русских поэтов. И 99% документов, стихов, источников, фрагментов текста, которые приводятся в этой книге, они не были никогда переведены на французский язык. Et je crois que ce qui intéresse surtout les Français dans ce livre, c'est que les soldats français, les politiciens français, donc tout ce qui est lié à l'époque napoléonienne, tout ça est montré avec les yeux des soldats russes. Et 99% de documents, de sources, de poèmes publiés dans ce livre n'ont jamais été traduits en français auparavant. И, конечно же, мое личное удивление было связано с тем, что когда половина героев этой книги дошли до Парижа, возвращаясь из России вслед за Наполеоном, они стали немедленно стали частью артистической, театральной, литературной жизни Парижа. Они тут же стали знакомиться с артистами, с режиссерами, с поэтами, посещать салоны. И никакой неприязни или ненависти, отторжения ко Франции не было. Они были франкофилами, они были влюблены во Францию, несмотря на 4 года войны и колоссальное количество потерь. Et moi personnellement, j'ai été étonnée par le fait que, au moment d'entrer à Paris, les forces russes, les officiers russes, quand ils sont venus à Paris en pourchassant Napoléon hors de la Russie, ils sont tout de suite devenus partie de la vie artistique, de la vie culturelle de Paris. Ils se sont mis à fréquenter des metteurs en scène, des poètes, des salons, sans éprouver aucune haine, aucun rejet envers les Français. Ils étaient tous francophiles, ils étaient amoureux de la France malgré ces 4 ans de guerre acharnée et d'énormes pertes. Отдельным удивлением, конечно, я думаю, было для парижской публики то, что они ожидали увидеть казаков, страшных монголов, чудовищных русских, как их описывала наполеоновская пропаганда, приехали блистательные офицеры, все говорившие на отличном французском языке, все очень образованные, все галантные, все умеющие танцевать все новейшие танцы, и я думаю, что это был предмет интереса многих французских барышень. Je crois que le public parisien avait été particulièrement étonné
Cosaques, des Russes sauvages, des Mongols que leur avait promis la propagande napoléonienne. Ils ont vu arriver des officiers brillants, très cultivés, parlant en très bon français, donc, qui je crois, avaient trouvé aussi, donc, qui sont restés dans le cœur de certaines dames françaises. И теперь я скажу самое главное. Безусловно, мне тот мир, мне кажется, более гармоничным и более честным, потому что с сегодняшнего дня мы смотрим, и нам кажется, что это было время деспотии, тирании, дикости, и это была другая эпоха, и с тех пор мы стали гораздо более современны, прогрессивны, милосердны и гуманистичны. Et la chose essentielle que je voudrais dire, c'est que je crois que cette époque-là était beaucoup plus harmonieuse et beaucoup plus honnête. Aujourd'hui, on a l'habitude de la voir comme une époque de tyrannie, de sauvagerie. Et on croit que aujourd'hui, cette époque est révolue et nous sommes devenus beaucoup plus progressistes, beaucoup plus humanistes, beaucoup plus miséricordieux. Но мне кажется, что мы потеряли с тех пор вот это ощущение гармонии, когда литератор мог позволить себе писать стихи, быть государственным чиновником или выступать радикально против власти, быть каторжником и быть прекрасным аристократом, образованным, при этом брать в руки оружие и уметь все, о чем я произношу, везде чувствовать себя вполне органично. Mais je crois que nous avons perdu cette harmonie quand donc un écrivain, un poète pouvait se permettre en même temps d'écrire les vers, d'être un fonctionnaire d'État ou au contraire de se prononcer radicalement contre cet État, de devenir forçat et en même temps de rester un brillant aristocrate et donc de prendre les armes et de se permettre tout ça dans une certaine harmonie que nous avons perdue. Сегодняшний писатель должен занимать такое странное, почти маргинальное положение. Он должен делать вид, что он святой или юродивый. Он обязательно должен быть пацифистом, он обязательно должен все время говорить про мир. И вообразить себе ситуацию, что сейчас, сегодня, как 50 лет назад Нобелевскую премию дадут таким странным персонажам, как Хемингуэй или Киплинг, совершенно невозможно. Эти люди становятся аномалией и воспринимаются как аномалии. Aujourd'hui, l'écrivain occupe une position étrange, presque marginale. Donc, il doit être pacifiste, il doit toujours parler pour la paix. Et aujourd'hui, on ne peut plus imaginer les situations dans lesquelles des personnalités aussi étranges que Hemingway ou Rudyard Kipling puissent avoir un prix Nobel. И писатель делает вид, что сегодня в мире не идет 42 войны, а сегодня в мире идет 42 войны, и в сегодняшних войнах может погибать людей больше, чем погибало в начале 19 века. Но при этом литератор не имеет к этому отношения, он старается быть вне этого, он старается быть отдельно от этого. Есть какие-то грязные, плохие, чудовищные люди, которые выполняют эту работу, а вот есть литератор, который над всем этим находится. И мне не всегда кажется такая позиция вполне честной. Aujourd'hui, l'écrivain, il fait l'air de ne pas voir les 42 guerres qui se déroulent en ce moment dans le monde, parce qu'il y a 42 guerres, mais l'écrivain essaie de s'écarter, de se tenir à distance. Il y a donc il y a des gens horribles, des gens sauvages qui font la guerre, et il y a l'écrivain qui se trouve au-dessus de tout cela, et pour moi, cette position n'est pas tout à fait naturelle. Безусловно, мы все против войны, и я сам пацифист, но мне будет скучно, если вокруг будут пацифисты, если я не могу посидеть в кафе с военным летчиком Экзюпери или с Аполлинером, тоже военным, или с Арменом Гарри, тоже военным. И мне кажется, что это нормально, что такие люди были, и мне будет очень грустно, если они исчезнут как фактура. Moi aussi, je suis pour la paix, bien sûr, je suis pacifiste, mais je serais pensée. Je mourrais la nuit si ce n'était pas possible de boire un café avec donc Exupéry, qui était un pilote de guerre, Apollinaire, militaire aussi, et d'autres personnalités dans ce genre. Pour moi, cela aurait appauvri la vie. Впрочем, это касается и писателей-путешественников, и писателей-охотников, и писателей-медиков, в общем, писателей, которые
находились внутри жизни, внутри контекста, внутри трагедии. Cela concerne aussi bien des écrivains voyageurs, des écrivains chasseurs, des écrivains médecins, ceux qui à un moment de leur vie se sont retrouvés à l'intérieur du contexte, à l'intérieur de la tragédie. Я смотрю на этих людей, которые описаны в этой книге, я все равно смотрю на них снизу вверх, они кажутся мне не людьми, они кажутся мне сверхлюдьми, чем-то невозможным совершенно, потому что, ну, допустим, у Александра Пушкина было 26 дуэльных историй. Вы только вообразите себе, что человек 26 раз с самого юного, молодого возраста ставил свою жизнь на кон за какую-то обиду. И я с ужасом воображаю, что если бы они жили в наши дни и заходили бы в социальные сети и читали то, что они пишут, то Пушкина убили на дуэли в 15 лет, или он убил бы очень много людей. Et donc je ne peux m'empêcher de regarder ces personnalités de mon livre comme des surhommes, quelque chose, des gens plus grands qu'un homme ordinaire. Vous imaginez, Pouchkine par exemple avait eu 26 duels dans sa vie, c'est-à-dire que depuis le plus jeune âge, il mettait en jeu sa propre vie pour venger une quelconque rancune. Et je m'imagine avec beaucoup d'effroi ce qui se passerait si ils pouvaient aujourd'hui, si ces gens-là vivaient aujourd'hui et qu'ils pouvaient voir ce qu'on écrit sur eux dans les réseaux sociaux. J'imagine que Pouchkine aurait été tué à 15 ans, peut-être lui, il aurait tué quelqu'un à 15 ans avec tout ce qui est écrit. Конечно, хорошо, что нет дуэлей, что люди не стреляют друг друга на улицах, но мне кажется, что вот в погоне за индивидуальной свободой и в ощущении, что мы живем в времена прогресса, что мы люди нового типа, высшего типа, мы потеряли какие-то очень важные вещи, о которых мне хотелось напомнить в этой книге. Bien sûr, c'est très bien que aujourd'hui les gens ne se tirent pas dans la rue les uns sur les autres, mais je crois que dans cette quand on pourchasse ces valeurs de la liberté individuelle, du progrès, quand on se croit vivre dans une nouvelle époque, une époque meilleure, on perd des choses très importantes que j'ai voulu rappeler dans mon livre. Современный литератор, человек искусства стал слишком много путешествовать внутри себя, как будто это является самым удивительным географическим, историческим путешествием. Но это далеко не всегда так. L'homme de lettres et l'artiste moderne commence à trop voyager à l'intérieur du soi, comme si c'était le voyage géographique ou culturel le plus passionnant du monde, ce qui n'est pas le cas. Вот те люди, которые описаны в этой книге, не считали себя мерой всех вещей, а знали о том, что есть вещи, которые больше, чем их человеческая жизнь. Быть может, это Бог, быть может, это Отечество, честь, достоинство. Быть может быть, они были неправы, но в любом случае это вызывает у меня только удивление и восторг. Ces gens dont j'écris, ils ne se considéraient pas comme la mesure de toute chose, ils savaient qu'il y avait des choses plus grandes que l'homme, que ce soit Dieu, que ce soit la patrie ou bien leur propre dignité, leur propre honneur. Et donc je peux être d'accord ou ne pas d'accord avec ces gens-là, mais ils suscitent en moi une forte admiration. Moi j'ai assez parlé, je vais peut-être laisser la parole au public s'il y a des questions. La seule exigence que j'ai, c'est si possible d'éviter des questions purement politiques, étant donné l'engagement de... Передаем слово публике. Единственная просьба, пожалуйста, давайте не будем касаться откровенно политических тем. Est-il possible de se concentrer sur la littérature, sur ces deux livres en particulier, ou sur d'autres questions sur l'art, sur l'activité littéraire de Захар Прилепин? Здравствуйте. Короткий вопрос. Почему Лермонтова нет? La question est assez courte. Pourquoi Lermontov n'est-il pas dans le livre, les cahiers de Lermontov? Я сейчас, возможно, огорчу своего переводчика, который, как мне сообщили уже много раз, блистательный переводчик, мне не хотелось бы его терять, но дело в том, что я задумал 3 тома этой книги. Là, je crois que je vais perdre mon traducteur, et c'est dommage parce que c'est un traducteur brillant.
mais je dois avouer que dans mes projets, il y a 3 volumes de ce livre. И поэтому дальше будет Лермонтов, дальше будет Лев Толстой, дальше будет Николай Гумилев, в общем, от постпушкинской поры до 17 года. Donc plus tard, on verra Lermontov, Tolstoï et Nicolas Goubelov, c'est-à-dire donc la période d'après Pouchkine et jusqu'à la révolution de 1917. Ну и дальше уже, я не знаю, едва ли знают эти имена французские читатели или помнят их еще, но в России знают. И далее от Аркадия Гайдара до Константина Симонова и всех вот этих вот сталинских соколов разнообразных. Et ensuite, je ne sais pas si leurs noms sont connus au public français ou pas du tout, mais il y avait aussi plusieurs écrivains de guerre dans les périodes justement de la Deuxième Guerre mondiale et avant, donc de Arkady Gadar jusqu'à Konstantin Simonov et d'autres. Тут дело не в том, что мне так нравится и хочется описывать войну, я еще раз повторю, а дело в том, что это удивительные, насыщенные биографии, через которые дается и портрет эпохи, и конфликты той эпохи, и их любовные похождения, и их, конечно же, их литература, и взаимоотношения между поэтом и государем-тираном, деспотом, и взаимоотношения с другими странами, и географические путешествия. Огромный пласт всего. Et je me répète, ce n'est pas parce que j'aime tellement décrire la guerre, à parler de la guerre, mais c'est parce que ces biographies sont tellement intenses que on peut entrevoir dans ces histoires le contexte de l'époque, le contexte politique, le contexte culturel. On peut aussi voir leurs aventures amoureuses, aussi que leur littérature bien sûr, et aussi les relations avec les relations d'un homme de lettres avec le chef d'État, le tyran, etc. Les découvertes géographiques et tout, une énorme couche d'histoire. Именно поэтому Дюма поехал на Кавказ по следам Бестужева-Марлинского, потому что Дюма понимал в этом толк и видел, что это биография, которую стоило бы выдумать, но она действительно имела место в реальности. Et c'est pour cela que Dumas, après avoir vu que Bestужев-Malinsky s'est rendu au Caucase, parce qu'il comprenait que c'était son devoir et il comprenait que cette biographie il aurait pu être inventée, mais c'était quand même quelque chose qui allait exister en réalité. Бестужев-Марлинский – это один из организаторов декабристского восстания, вот этой несостоявшейся русской революции 1925 года. Потом его отправили на каторгу, он был на каторге, оттуда он отпросился на фронт, его отправили на Кавказ. Там он стал одним из самых успешных, блистательных и бесстрашных офицеров на Кавказе. И потом во время одного из сражений он пропал без вести, и ходили самые аномальные слухи о том, чем он занимается, вплоть до того, что руководитель чеченского сопротивления Шамиль – это и есть Бестужев-Марлинский, который отрастил бороду и возглавил чеченцев. Et donc Bestужев-Malinsky, c'était l'un des leaders de l'insurrection des décembristes. Je ne sais pas si vous avez entendu parler, donc la révolution avortée de 1825, qui, suite à cette insurrection, a été envoyée au bagne. Donc de là-bas, il a demandé qu'on l'envoie sur le front, il est parti au Caucase, il est devenu l'un des officiers les plus brillants et les plus courageux de la guerre, de cette guerre de Caucase. Et pendant l'un des combats, il a disparu sans laisser des traces, après quoi les bruits les plus invraisemblables se sont mis à courir sur ce qu'il était en train de faire, jusqu'à croire que Shamil, donc le leader de la résistance tchétchène, c'était en effet Bestужев-Malinsky. И самое главное, что военные биографии тех, как он написан в этой книге, и чьи еще не описаны, военные биографии, собственно, да, Пушкин, да, нет, я не знаю. Autre chose, c'est le fait que la partie militaire des biographies de ces personnalités est le moins bien étudiée. Par exemple, personne n'étudie la partie militaire de la biographie de Pouchkine, tandis qu'il y a des milliers d'œuvres parues sur Pouchkine et ses femmes, Pouchkine et le tsar, Pouchkine en Afrique, etc., etc.
Et par contre, le fait que Pouchkine avait aspiré à devenir militaire, qu'il était devenu, qu'à un moment il avait participé au conflit, les gens semblent l'ignorer, et quand je leur dis que Pouchkine a fait cela, ils s'étonnent. Bon, Pouchkine. И, конечно, я хотел бы, чтобы была такая книга о французских писателях, потому что я не знаю военной биографии Аполлинера, я не знаю, что делал во время похода Наполеона, Стендаль, войски Наполеона. И мы даже не знаем, мы все слышали про маркиза де Сада, но маркиз де Сад был еще и военный, кроме всего остального, и каким он был офицером, чем он занимался на фронте. Вот люди из России знают такое имя Емельян Пугачев, говорит одного из самых крупнейшего пункта. Но дело в том, что Емельян Пугачев и маркиз де Сад находились на одном участке фронта друг напротив друга. И они могли друг друга видеть, они могли друг друга сражаться. Это просто потрясает мое сознание. Et donc, je voudrais bien voir un livre dans ce genre publié sur les littéraires, donc les hommes de lettres français, parce qu'on ne sait pas, par exemple, exactement ce qu'a fait Guillaume Apollinaire pendant la guerre. Je ne sais pas ce que faisait Stendhal dans l'armée napoléonienne. Et donc, on connaît tous Marquis de Sade, mais on oublie que Marquis de Sade, c'était aussi un militaire. Et à un moment donné, il a pu rencontrer au fond Emelian Pugachev, le leader de l'insurrection contre Catherine II. Donc à un moment, ils se trouvaient sur le même front, donc des deux côtés, ils auraient peut-être pu s'apercevoir. И Арагон, и Барбюс, и Гари, и очень многие. Есть ли у вас отдельные во Франции эссе по их фронтовой жизни? On se souvient aussi d'Aragon, d'Henri Barbusse, de Romain Gary. Il y a quelques essais en France qui parlent de leur vie militaire. Je voudrais juste prendre la parole pour rebondir sur ce que vient de dire Zaka, parce que vous en avez parlé. La littérature mondiale fourmille de noms d'écrivains qui, à un moment donné ou un autre de leur vie, ont endossé l'uniforme, ont pris les armes pour défendre une cause qu'ils croyaient juste. Et donc on pourrait rajouter à tous ceux que vous avez cités, on pourrait rajouter des écrivains comme Ernst Junger ou Arnold Zweig en Allemagne, ou Gabriele D'Annunzio en Italie. Comment? Oui, bien sûr, la liste est très longue. Sans compter les écrivains qui se sont, comme vous d'ailleurs, inspirés de leur expérience militaire, dont l'expérience militaire a propulsé la carrière militaire. Je pense à Éric Maria Remarque, par exemple, à Barbusse que vous avez cité, à Hemingway. Est-ce que vous voyez dans les écrivains et poètes que vous écrivez dans votre livre une spécificité russe, ou bien est-ce que cet engagement était quelque chose d'universel, qui s'est perdu aujourd'hui? Вот, хотелось бы как раз вернуться к этому моменту, о котором вы говорили, что действительно в мире мировая литература, она изобилует писателями, которые в какой-то момент надевали форму, брали оружие и шли защищать дело, которое для них было правым. Вот, таких писателей очень много, и многие, в частности, вдохновлялись, так скажем, для многих вот эта война послужила каким-то материалом, отправным толчком для их литературной карьеры, так как Ремарк, Барбюс, Хемингуэй и так далее. И вот хотелось бы спросить, задать вопрос, насколько вот это, так скажем, эта армейская часть биографии, это какая-то особенность именно русских писателей, или это в принципе способность идти на войну писателя, или это что-то общемировое? Ну, конечно, это общемировое, и допустим, названо имя Сервантеса, да, одного из ключевых фигур мировой литературы. Если мы сейчас дальше будем перебирать, то окажется, что очень много. Bien sûr que c'est un fait mondial. Vous avez nommé entre autres Cervantes, qui est l'une des figures de la littérature mondiale et qui a aussi fait la guerre. Et si on commence à éplucher la biographie de tous les écrivains, on en trouvera beaucoup. Может быть, вот эту статистику никто не проводил, но может быть действительно в России чуть большее количество. Не потому что Россия такая воинственная, но действительно Россия долгое время и много воевала. И самое главное, в течение 100-150 лет в этом была определенная традиция. То есть литераторы, они были дворяне, они уже могли не служить. Обязательно воинская служба была отменена.
еще до Екатерины, Петром III. Но, тем не менее, они в своем поместье, где они могли просто жить прекрасно, пить коровье молоко, бегать за девками по лугу, они зачем-то собирались и ехали на Кавказ. Вот это поразительно. Donc personne n'a jamais fait de statistiques, mais peut-être qu'effectivement la quantité de ces écrivains guerriers serait un peu plus grande en Russie, parce qu'en Russie, pendant 100 ou 150 ans, c'était une tradition, non pas que la Russie soit un pays aussi belligérant, mais tout de même les nobles pour lesquels le service militaire obligatoire avait été supprimé, donc aboli avant Catherine II, au lieu de rester dans leur manoir et de pourchasser les filles, donc ils endossaient l'uniforme et ils allaient au Caucase. Другой парадокс состоит в том, что в 80-е, 90-е годы 19 века вся эта военная генеалогия, она вся была подвергнута остракизму. Этих людей не переиздавали, ни Вяземского, ни других персонажей этой книги. Они были непопулярны. Популярны были демократы, либералы, пацифисты, которые говорили, все это плохая вся эта история, больше этого не будет. И 20-30 лет в русской литературе царствовали другие идеологии. Et donc un autre paradoxe, c'est que dans les années 80-90 du 19e siècle, donc ces écrivains militaires, donc toute cette généalogie militaire, elle était ostracisée. On ne les publiait plus, on préférait publier les autres, donc des libéraux, des démocrates, des pacifistes, qui disaient que tout cela, toutes ces histoires, c'était de mauvaises histoires et que cela ne se répétera plus. Et donc, au cours de, on peut dire, de 30 ans, ces écrivains sont presque tombés dans l'oubli. И парадокс в том, что ровно с разницей в 100 лет, 10-е, 20-е, 30-е, 40-е годы, в связи с Первой мировой войной, гражданской войной, Второй мировой войной, вновь вернулось поколение литераторов, для которых воинская служба стала нормой, стала обыденным делом, стала делом чести. И вновь, как в 19 веке, с разницей в 100 лет, начиная с 60-х, 70-х, 80-х, 90-х годов, пришло новое веяние, новые люди, которые говорили, что все это отвратительно, это тоталитарно, теперь мы снова за мир. И я вижу вот эти вот волны, которые наплывают друг на друга, временные волны, которые говорят о том, что ничего в мире нового нет. Et donc, ce qui est assez paradoxal aussi, c'est que 100 ans après, c'est-à-dire encore dans les années 30, dans les années 40, déjà du XXe siècle, à cause de ces guerres, des guerres civiles, des guerres mondiales, apparut de nouveau cette génération d'écrivains pour lesquels faire la guerre, c'était quelque chose de normal, c'était leur quotidien, c'était aussi leur honneur. Et puis, donc, dans les années 70, 80, 90, sont réapparus ces pacifistes, cette nouvelle génération qui disait que tout cela était dégoûtant, était totalitaire et que ça allait maintenant changer. Et je vois dans cela des vagues temporelles qui viennent l'une après l'autre et qui prouvent que rien n'est nouveau dans ce monde. Мне кажется, что вы воевали в Донбассе. Vous avez combattu au Donbass. Et je veux savoir comment cette expérience a changé, si elle a changé votre regard d'écrivain. Expérience directe. Le regard. Взгляд. Ну, никак, едва ли люди меняются в 40 лет, мне 44 года, и я написал об этом роман, он называется «Некоторые не попадут в ад». Это трагическая книга, может даже в чем-то антивоенная книга, как и все мои книги о войне. «Некоторые не попадут в ад», он переводится на французский язык и через полгода выйдет. Alors, je ne crois pas que quelqu'un puisse changer après 40 ans. J'ai écrit sur cette expérience, j'ai écrit un roman qui s'appelle « Certains n'iront pas en enfer ».
C'est un livre tragique, c'est un livre donc, qui est contre la guerre, comme d'ailleurs tous mes livres, et qui va apparaître donc peut-être d'ici 6 mois. Ну, это роман. А у меня есть еще большая книга журналистская, нонфикшн называется, она называется «Письма с Донбасса», и она уже переведена на французский, она продается, естественно, на стенде. Она касается вот этого журналистского взгляда на происходящие там события, может быть, не совсем традиционные взгляд в Европе, в том числе во Франции. И если вам любопытно, то я вас обращаю ваше внимание к этой книге. Ça, c'est un roman, mais j'ai écrit aussi un livre en tant que journaliste. Donc, c'est un livre qui s'appelle Ceux de Donbass et qui a déjà été traduit en français, qui est en vente ici sur le stand et qui parle donc de l'expérience de ce conflit qui n'est peut-être pas, enfin, c'est peut-être un autre regard que celui que les Français ont l'habitude de poser sur ce conflit. Et si cela vous intéresse, vous pouvez voir ce livre.